Мои дорогие, доброе утро. Язык Хелшин, с вами снова Лейла. У нас раннее утро. 4 часа утра, друзья. Везде поют петухи. Еще горят фонари наши. Всходит солнце. Короче, утро. Так, ну я уже в огороде. Так как я вчера со своим шопингом по магазинам не успела полить свою рассаду, я решила после утреннего намаза не ложиться, как обычно, и пролить свою рассаду, друзья. Вам, наверное, надоело, что я все время вещаю с огорода, но летом, сами знаете, у сельских жителей, в принципе, огород на первом месте. Так, помидоры прижились вроде бы хорошенечко. То, что я посадила в этом году, конечно, не так много, как обычно здесь. Ну, потолок 80 кустов помидор только. Обычно я сажаю кустов 200. 1-2 срезано все-таки, но, наверное, больше не будут резать, потому что уже все прижились они уже. Один перчик был срезан. Так, не знаю, друзья, я из-за того, что я вчера не полила, стала пораньше, вернее, пораньше. Но будет дождь, не будет дождь. Собираются вроде бы и тучи, и солнышко. Не смотрела я еще в интернете, будет ли дождь или нет. И да, я вчера не успела же вам показать, что мы тут с Ибрагимом. Вот, вернее, не мы с Ибрагимом. То, что я вам показывала, я больше в огород не успела зайти, друзья, вчера. То, что я вот показала, что я делала в прошлом ролике, ну, в вчерашнем ролике, все, холодно. Единственное, Ибрагим полностью, видите, закончил делать окучивание. И, конечно, большое ему спасибо. У меня, вот видите, сколько еще прополоть. Но это тяпкой я пройдусь, если сегодня не будет дождя. Мои дорогие, добрый день снова. Хорошо, с вами снова Лейла. Утром рано я для вас снимала, но больше ничего сегодня не снимала. Занималась до 12:30, пока не прозвучал азан в огороде. Полила, но не успела все полить, если честно. Полила 4 ряда, по-моему. Точно не знаю, то ли 3, то ли 4. Потому что стало очень жарко. Сегодня действительно с утра такая жара, друзья. И до 12:30, до намаза я полола. Прополола сколько смогла. И еще раз прошлась по картошке этой отравой. Но даже эта отрава их не убила, и заглянула, как только встала. Они сидят. Я не знаю, что мне с ними делать. У меня некоторая картошка прямо вот превратилась в одни стебелечки. Никакая отрава их не берет. Или отрава поддельная. Я даже воду наливала меньше, чем заявлено в аннотации, инструкции этого препарата. Так что, друзья, вот такие вот дела. Ну, объем моей работы вы еще вечером увидите. Сейчас 3 часа дня. Мы с мамой пообедали, благо дело, обед готовить мне не нужно. И хочу сказать, вчера я не смогла, не успела, просто начала снимать, но потом не стала снимать утиную грудку. Друзья, это было что-то, если честно, очень вкусная грудка утиная получилась. Я вообще-то, в принципе, по идее, не люблю утиное мясо, но именно вот эта вот грудка была настолько сочная, вкусная, настолько вот получилось у меня, я же просто так накидала всех этих приправ. Настолько сочетание этих всех приправ было вчера, настолько вот уместно все, что моим мальчикам тоже очень понравилось. Я даже не успела сделать подливу, поджарку, что-то для макарон, просто сварила макароны. И сок, который выделился из этих грудинок, налила просто с них сок, и они за милую душу поели, и всем очень понравилось. Так что, друзья, наверное, как-нибудь... У меня есть еще уточки в холодильнике, я оттуда грудинки вырежу и еще спокойно один раз сниму этот рецепт, потому что мне самой очень понравилось. И я уже думаю, в этом году не собиралась держать уточек, не собиралась их покупать и держать. У меня есть то, что вывелись в этом году 4 штучки и 2 старенькие. Но решила все-таки, наверное, 10 штук уток, и 10 утят и 10 гусят я все-таки, наверное, в сезон куплю.
Так, пообедав, быстренько убрав посуду, я все-таки решила поспать, потому что, как вы знаете, я вчера, ну не вчера, вернее, сегодня, получается, я после утреннего намаза не ложилась. Я поспала ровно час, легла 2:30, встала 2:30. И вот пока вот походила, пока пришла в себя, налила себе чаю, и думаю, все-таки уже 5 минут 4 даже. Но на улице жара невыносимая, я побоюсь выйти на улицу, поэтому хочу сделать пельмешки, наверное, сделаю, чтобы мальчикам, ну, сегодня вряд ли я их буду пельменями кормить. Я нашла в холодильнике немножечко тыквы, что-то мне самой захотелось. Ну, конечно, получится не очень-то много, она сейчас уже размораживается. Я всегда говорю нашла, потому что действительно я это нахожу. Морозильник практически я вам, как вам показывала, помните, он был почти полный. Он и сейчас там, ну, немножечко, конечно, осел, но тем не менее тоже почти полный. И вот когда мальчиков посылаешь зачем-то, они же кидают то все, у меня-то лежит как должно быть. Ну вот нашла вот эту вот тыкву. И захотелось самой, очень захотелось хэнглиш с тыквой. Конечно, ее мало. И, друзья, только вспомнила, что каждый раз думала, вот сейчас куплю тыкву, чтобы летом хотя бы на несколько раз у меня была замороженная вареная тыква. Но пропустила. И поэтому, ну, придется, наверное, если с тыквой делать, у меня не все едят с тыквой. Ибрагим вообще не прикасается к этой тыкве ни в каком виде. А для него придется сделать с картошкой или с творогом, с чем-то посмотрим, пирожки или лепешки, что-то будет это на ужин. А пельмени я сейчас налеплю, чтобы завтра на ужин я могла им приготовить. Просто дело в том, что жара в доме, я уже вчера еще прибралась, убралась, там делать нечего, на улице тоже не смогу ничего сделать. С утра эти работы сделаны, творог еще не прокис, утром просепарировала молоко. У меня был заказ, я уже рано утром просепарировала молоко. Не знаю, что-то у меня не прихватилось сметана, я ей отдала. Продала сегодня творог и сметанку. Была моя подписчица, я была, конечно, удивлена. Первый раз в этом году продаю и сметана, и творог. Если честно, я даже не знаю, по какой цене они сейчас, но я творог по 150 рублей я ей сегодня отдала, и 700-граммовую баночку сметаны по 200 рублей. Зашла в огород полола, а перчатки забыла. Ну, к Луше вернуться, одеть перчатки было лень, если честно. Драила руки, чтобы до того, чтобы тесто замесить, но не знаю, друзья, ну, не на продажу пойдет. Вы меня извините, если вы будете в процессе замешивания теста видеть, что они не очень-то чистые. Хоть я и щеткой натирала, но нет лимона, обычно лимоном, если натереть, то это быстро вычищалось. Так, ладно, но это не суть, друзья. Все, я сейчас опущу камеру. Это тесто, конечно, я показывала миллион раз, ну, миллион, неправда, много раз, но тем не менее, все равно, наверное, каждый раз, когда буду замешивать, буду показывать, потому что новые подписчики, которые прибавляются, у меня, вы сами видите, ну, каждый день понемножечку, не скажу, что очень много, все-таки они этого не видели, может быть, кому-то будет интересно. Так что, но я не буду долго все это показывать, а так понемножку. Или буду показывать, но в скоростном режиме мне Ибрагим его сделает. Вот так вот, друзья. Сейчас опущу камеру. Обычно я, конечно, замешиваю из 2 килограмм муки, друзья, тесто так. Ну, пока чай ставлю. А сегодня хочу замесить просто из литра, потому что я не буду делать много, времени у меня не так уж и много. Мне надо все-таки ближе к вечеру пойти в огород. А сделаю из килограмма муки. Значит, это пельменное тесто, друзья. Пельменное, чебуречное, для всех этих. Ну, пресное тесто делаю я вот именно вот таким образом. Так, забыла масло налить. Ну, наверное, не буду я его в стакан лить, а ложечками. Потому что тут пол-литра. Вообще у меня тесто всегда идет на килограмм. На 2 килограмма муки. Значит, на килограмм муки пол-литра воды, обычной, простой воды из-под крана. Так. Чайную ложку соли. Наверное, раз на то нужно столовую, то вот так вот с горкой чайную ложку соли. Ну и 3 ложки растительного масла.
И замешивается крутое тесто, друзья. Танзила очень довольна тестомесом, который я ей подарила. Как-нибудь чуть-чуть помощнее куплю себе. Тот, что я ей подарила, не такой мощный, чтобы вот именно для пельменей, для мант делать крутое тесто. Так. Чай. Не бойтесь, если вам покажется, что жидкости мало, а муки еще много, она заберет свое, разбухнет и заберет свою. Оно и должно быть, получиться крутым. Ну, для мант, может быть, можно было и не такое сильно крутое, но дело в том, что для пельменей оно должно быть крутое. И для чебуреков оно тоже не такое крутое должно быть. Но я привыкла, потому что на работе не успеешь же 2-3 теста поставить, чтобы и для этого, и для этого, и для этого. Поэтому на работе я делала одно тесто такое. И ничего, и очень вкусно получались и чебуреки, и манты. Забыла тряпку подложить. Так, друзья, ну не буду вас долго томить, сейчас приведу это все. И не бойтесь, действительно, это сейчас придет в одну консистенцию. Вот, как видите, вся мука собрана. Получилось крутое тесто, но оно немножко полежит, не бывает таким крутым. И повторюсь, что это тесто можно несколько дней хранить, не в морозильнике. Я как-то в морозильнике не пробовала его хранить, но надо будет попробовать. Ну все, пока мы его оставим. Накроем крышкой и оставим. А тем временем будем замешивать это тесто. Кефирное тесто. Сейчас кефир налью. Так, ну, девчонки, мальчишки, друзья, короче говоря, замесим теперь снова кефирное тесто. Надоела я со своим тестом, да? Повторюсь, вы говорите, что не надоело. Так, друзья, значит, литр кефира, у меня простокваша, чайная ложка соды, ой, мамочки, и столовая ложка без горки соли. Все. И снова замешиваем тесто. Так, друзья, у меня был комментарий, что у многих, все практически пишут, что у них получается. Получились, благодарят. Но одна мне вчера написала, к сожалению, простите меня, я не запомнила имени, что у нее они получаются твердые. Друзья, значит, если получаются твердые, то вы перемешиваете тесто. Тесто нужно собирать в комочек медленно-медленно. Я просто ускоряю же, чтобы вам долго не показывать. Но у меня есть в начале, когда я еще первые показываю эти лепешки, тогда мне благодарные, даже свои ингушские девушки писали, что вот именно у меня научились замешивать тесто. Я себе не льщу, но это так. Тесто нужно месить очень долго, ну как очень долго, спокойно, спокойно, вот так вот, видите, потихонечку, чтобы мука не сразу забиралась. И вот так вот, видите, чтобы оно было, наоборот, даже, как бы вам сказать, не то что тугое, оно вообще должно быть прилипать к рукам. Чем оно меньше забирает муки, тем оно лучше. Конечно, оно не должно быть жидким, нужно просто вот именно узнать, какой консистенции должно быть это тесто. И ничего, не бойтесь, 1, 2 раза, 3 раза, 5 раз может получиться твердым, но потом уже оно бывает мягким. Ни у меня, ни у кого оно не получается практически сразу, с первого раза. Все-таки нужно учиться. Вот у вас получилось первый раз твердым, значит, вы же помните, наверное, какая консистенция теста у вас была. Попробуйте немножко пожиже, значит, замесить. Не такое густое, не такое прям вот крутое. Видите, вот так вот. Просто сейчас я вас задержу очень долго. Ролик будет длинный, не знаю. Ну, вот так вот. Вот как я замешиваю потихонечку. Потом вот так вот потихонечку, потихонечку, чтобы муки много не было. Ну, а первым начинающим, если честно, друзья, конечно, легче будет замешивать тесто на простокваше. Ой, на простокваше, говорю, на сыворотке.
Но опять, на сыворотке тоже нельзя перемесить, потому что на сыворотке бывает чуть-чуть, конечно, тесто не такое пышное. Бывает, но не такое. Все-таки пышнее на простоквашине, на кефире. Оно бывает легкое, мягкое, воздушное. А на сыворотке бывает немножко, ну, чуть-чуть отличается. Но делать тесто, лепить из него что-то, начинающим легче делать на сыворотке. Вот видите, оно практически жидкое. Вот. Просто после того, как оно полежало, его же можно еще раз замесить, добавить муки, если оно получится очень жидким. Вот. Его не надо много как-то. Ну, когда снимаешь, когда я сама смотрю съемку, кажется, что я очень много его мешу. Но я так нежно к нему прикасаюсь и мало муки забираю, что я не перемешиваю тесто, друзья. Так, девочки, прозвучал азан. Сейчас я быстро переложу тесто, немножечко смажу растительным маслом. Вот и мой Петенька. А вообще, когда вот тесто вот такое вот свежее и нужно срочно что-то из него делать, можно налить чуть-чуть растительного масла, то тогда связка бывает больше. Видите, я специально вам тогда показывала, что вот такое оно должно быть. Тогда получаются и лепешки без ничего нежными, пышными, и обычные лепешки тоже хорошо, когда оно вот такое вот не густое. Так, вот, 2 вида теста у нас готово. Петенька. У нас, когда кукарекает петух, говорят гостям. Значит, у меня сегодня будут гости. Так, ладно, сейчас быстренько пойду помолюсь, потом приготовлю фарш. Ну, где-то час у меня для работы есть, потом уже в огород, конечно. Так, приехали тут мои внуки, дочка. Так, внуку попку можно показывать. Пока они хотят Мухаммеда показывать. Так, на, опять его ж так не видно. Тут привезли мне клубники, 2 ведра. И сами же наяривают эту клубнику. Да, Ишка? Ну, как твой отец рассказывал. Ага. Сами же привезли, сами же все съели. Ну, конечно, 4 детей. Я с 4 детьми ездила к маме с отцом, ну, туда, к своим родителям. Ну, как всегда, мы же родителям везем что-то. И, конечно же, чтобы мы там не повезли, ребятишки все съедали сами же. И сестра спрашивала, когда обычно через какое-то время была сестра, и ей говорили, мол, приезжала, ну, меня всегда звали Ляля, и сейчас, в принципе, зовут Ляля с детьми. И сестра, говорит, спрашивала, ну, а что они нам привезли? Вам привезли? Все, что они привезли, они сами же поели и уехали, говорил мой отец. То, что было дома. Говорил всегда отец, вот так вот. Аишка, вкусно? Вкусно, самое главное, Аишка даже не обняла бабушку, не подошла к бабушке, все, я с ней не разговариваю вообще, я себе другую девочку куплю, хорошо? Нет, вот у тебя Мухаммед есть, на Мухаммеда заберешь, да? Да? Асень Мухаммед, вот такой вот так. Все. Асень Мухаммед, вот такой, Мухаммед, дикава, измари якагу мамы. Чуба, адхалба. Чем хоизит, что, а да, тетя рейк хайвали киси. Да? Хейли хамарик сихай. Изи марик. Хайд сихай. Или. Хамид сихай, давайте. Ау, мама, его все будет зелёть. Ой, Дима, мы зелётой. Так, вы меня извините, меня показать нельзя, я без хиджаба пока. Эти. Дима, умница. هيو تي هيا ماما هيو زلتو هيا ماما انت هيا هيلي
Hayati bakayım. Клубники ясен? Эйшка, что тебе подарил доктор? Доктор, я не ешь. Аишка, говорят, у стоматолога сегодня была. И ей вот стоматолог подарил, вернее, разрешил выбрать из игрушек, что он хочет, да, из коробки. Она выбрала вот такую вот железную дорогу и... Дорога не железная, а пластмасс. Ну, подразумевается же, что она железная. Мухавит тут капризуля. Аишка, клубники ири. Аишка. Да хакалыш круговую, да? А что кузвола, да хахки же. Там батарейки нет. Вот так поставь. И вперед. Вот так. Вообще ей надо купить этот, который сам двигается. Он сам двигается, там батарейки нет. Но все равно он маленький такой, некачественный. Нужно качественный, хороший купить. Слушай, мне уже надо к двери что-то повесить. О, мухи залетают. Хорошо его в этом году, в принципе, мало. Не знаю, это уши, да? Вот иногда по одной, по две залетают. Я уже даже купила себе эти висюльки, купила дихлофос. Думаю, сейчас все начнут бегать. Залетать, вернее, не бегать. Нет, мало. Аська! Тима мы залетой, Тима мы залетой. Мама, эти пельмени жиге? Жиге, мама, эти пельмени? Все, мы будем с Аришкой теперь лепить пельмени, да? Да? Или, скорее всего, моя лепка пельменей отменяется, наверное, на сегодня. Но мне надо к вечеру в огород все равно. Я не успею с вами. С вами тут уже почти час болтаю. Да, Аиска? Или Аишка мне помогать будет поливать? Пустик. Так, друзья, малину помыли. Так, клубнику Мадина мне помыла. Я примесорубила старым дедовским методом лук для пельменей. Но мы решили, что пельмени будем лепить уже вечером. Потому что время у меня потеряно. Мне уже надо идти в огород. Но уже огородные работы сегодня я снимать не буду, друзья. Сниму вечером, как мы будем делать там пирожки или лепешки. Там подумаем, короче, что мы будем из этого теста делать. Друзья, меня отправила укладывать Аишку, а сама под предлогом будет мне чистить клубнику. Почти пол-ведра клубники съела. Пол ведра клубники порченые выкинула. Короче, я тебе только 750 рублей отдам. Ничего не знаю. А за работу? За работу. А кто тебя просил работать? Такими темпами причем. Ничего себе работа мне в ущерб. Вот так вот мне дочка работает, друзья. Так. Ага. Ну, моих метушки, конечно, успокоятся. Получается, мне надо сейчас готовить уже не к вечеру. Пельмени подождут. Может быть, пельмени, скорее всего, уже сегодня и не буду лепить, да? Так получается. Короче, любимица хенгалыш лепешек с тыквой приехала. И будем делать хенгалыш с тыквой. Сейчас мы что-то... Видимо, она переела клубнику и еще проголодалась. Смотрит, говорит, мам, уже даже хлеба нету. Я говорю, зачем тебе хлеб, что-то, если ты у нас ведро клубники съела. Так, вот. Один я покажу, потому что ролик будет длинный. Что? Тихо разговаривай. Я тихо разговариваю? А у меня всегда Ибрагим говорит, мама, как только камеру включаешь, ты разговариваешь тихо. Я не знаю, у меня как автоматом получается. Ой, и гуси. Ну, у меня всегда гуси, утки, куры, петухи. На втором плане всегда бывает этот фон. Когда по WhatsApp общаюсь с девочками, они всегда говорят. Это сопровождающая музыка. Да. Так, ну вот эти вот хенгалыш нужно делать как можно тоньше. Раскатывать. Ты показала пяточки? Точнее, не пяточки, а ножки.
У тебя руки грязные, вот показывай на камеру. Сегодня я решила заморозить ее. Хотела все заморозить, но видишь, сколько отхода. Вот, привет, Петечка, привет. Видите, петухи у меня кричали. Я же говорила, что к гостям. Приехали гости. Еще собираются? Танзила тоже обещала, да? Мне почему-то нам не говорила ничего. Ты-то я знаю, что можешь приехать под вопросом. Я без каких-либо вопросов приехала. Просто гости. Она когда собирается? Ночью, когда укладываться приехать, что ли? Не знаю, но она сказала, если получится. Вчера вам надо было в пятницу приехать. Я хотела, чтобы в шашлыки мы были, посидели всей семьей. Пятница, можно ехать. Но мальчики что только в пятницу дома, кто и будет делать шашлыки. В следующую пятницу, когда он будет на работе, приеду. Ты-то приедешь, а тут они пустят в пятницу снова. Я поэтому, если она сегодня не приедет. А, если она сегодня не приедет. Фука. Чему я этого проснулся? Так, друзья, ну у меня, как всегда, никогда не бывает ничего запланированного. Ну ничего, самое главное у меня в гости. Так, ну на этом сегодняшний ролик наш закончу, потому что я уже не знаю, что я тут буду делать, пельмени лепить или в огород я пойду. Потому что эти мои внуки все меня переиграли. Сейчас, правда, мы поедим. Что-то мне самой захотелось после этой клубники ездить. То, что она кислая, что ли? Так, значит, тот же ответ на вопрос. Я даже эти хинглажи, вот эти вот лепешки с тыквой тоже не мою, как их называется? Не мою, короче. Не мою, короче говоря. И не стала перетапливать масло, потому что оно почти перетоплено. И у меня еще кисточка, между прочим, сломалась, которую я масло намазываю. Вот просто сейчас вот так вот намажу. Мы с Мадиной, с бабушкой сейчас поедим по одному. Эту кисточку надо было показать. Показать, что с ней случилось, да? У меня кисточка лежала в этом, короче, в комоде, как его называется? С этой. С ножом, который нарезает капусту. И, видимо, от того, что вот туда-сюда двигалась, она каким-то образом вот соприкасалась с этим ножом. И все эти вот штучки были отрезаны у кисточки, как будто бы специально. Первый раз на это наткнулась Мадина, поэтому сейчас надо было показать. Так, ну вот, наверное. Как я говорю, я хотела так показывать, делать все, но придется еще один ролик показывать потом. Когда еще появится тыква, а то тыквы у меня мало. Я думаю, я забыла, представляешь, Марина? Что? Я же хотела, пока тыква не пройдет, заморозить ее вареную, да. Оказывается, я не заморозила. Начала искать в морозильнике разное, что там лежит у меня, и кулечек нашла маленький. Ну все, друзья, в принципе, то, что пельмени и это все вы на канале моем видели. Просто я хотела сказать, что не сказать, показать, как я делаю, когда на улице жарко, в огород не зайдешь, чем я занимаюсь. Вот таким вот за период, что я не могу пойти в огород, я хочу вот так вот. Или пельменьки полепить, или в доме убраться. А так как в доме у меня было прибрано, я хотела сегодня сделать пельмени с запасом. Ну, как получится, как получается. Жизнь такая штука. Все как всегда. Вот так вот, друзья. Мы сейчас
поедим. Правда, это не обед, не ужин, не завтрак. Полдник. Да и не полдник уже. Я пойду в огород, а Мадина будет со своими малышами тут возиться. Благо дело, пока я укладывала Мадину, хотела сказать, Аишку, она мне почистила почти всю клубнику. А это хочет сделать джем. Посмотрим, какой джем у Мадины получится. Я собиралась, никак руки не доходят. А я сегодня говорю, у меня сегодня некогда. Давай все оба ведра просто почисть и заморозь мне. Она повидлое варенье я еще куплю. Но она что-то хочет по какому-то рецепту, не знаю. Если не получится, я тебе сделаю. Ну все, друзья, на этом все. Всем благ вам, мира и благоденствия. Да, у тебя дождешься денег. Между прочим, я хотела ей платье показать в этом канале, в этом ролике. Ну ладно, не сегодня.